Привет, друзья! Спонсором является нашего видео «Спутник. Все для рыбалки». Вы можете в этом складе приобрести так же, как и жерлицы. Можете у меня в инстаграме их заказать. Вот резинка и флажки. Ну, закормочная удочка еще. Правда, она от меня немножко дальше. Вот такие флажки разных цветов. Резиночки вот такие. Вот жерлицы такие. Мне эти жерлицы лучше нравятся, чем вот такие вот. Ссылка в описании. Или можете заказать через Инстаграм.